Просыпайтесь, пожалуйста, я жду, мамочка. Я очень вас люблю. И я поцеловала ее в лоб, а лоб у нее был уже холодный. Повтор с другой камеры. Моя мама ждет зеленый свет, переходит дорогу, и тут проезжает машина на красный свет с очень высокой скоростью, сбивает мою маму, и так как скорость очень высокая, мама отлетает в кусты. И после происшествия он около 2 минут сидел в машине, не выходил из нее. Вот здесь он выходит, и вместо того, чтобы бежать к маме и оказать хоть какую-то помощь, он просто бросает взгляд на маму и начинает рассматривать свою машину. Этот человек сейчас на свободе, пожалуйста, распространите это видео. Потом где-то через 2 часа меня все-таки запустили в реанимацию. Я увидела свою маму. Она лежала такая беспомощная и бессильная, что очень не похожа на мою маму. Полуоткрытые глаза, уже как будто бы сдавшаяся. Я говорю: мам, нам столько еще надо сделать, просыпайтесь, пожалуйста, я жду, мамочка. Я очень вас люблю. И я поцеловала ее в лоб, а лоб у нее был уже холодный. С Новым годом, с новым счастьем вам. Я уже дома, приехала вчера вечером, отдохнула. Все хорошо, как ты? Маме было 50 лет. Она была полна жизни, энергии. Мама долгое время прожила в Корее, была лидером правительской диаспоры и помогала тысячам людей. Я и моя семья обеспокоены тем, что следственный судья Свердловского района Туменов необоснованно освободил его. Возможно, обвиняемый хочет уйти от ответственности, либо думает, что может остаться безнаказанным, потому что это Кыргызстан. Превышая скорость, проехал на красный свет и сбил мою маму, проходившую пешеходный перекресток на зеленый свет. Только вместе мы можем остановить вымирание населения на дорогах из-за частых ДТП и двигать нашу страну вперед, развивая безопасность на дорогах, чтобы люди могли смело гулять, не опасаясь за свою жизнь и за жизнь своих близких.